Привет всем! Сейчас летний сезон, пора шашлыков, пикников и так далее. Поэтому решил сделать из подручных средств розжиг для костра или мангала. И, соответственно, решил поделиться с вами этим рецептом изготовления. Такой розжиг, вот как он выглядит. Я делаю не в первый раз, он мне очень нравится, как в плане изготовления, так и в плане применения. Горит долго, стабильно и с легкостью разжигает любой костер или дрова в камине. Вот. Понадобится для изготовления обычная кассета или несколько кассет из-под яиц, бумажная именно. Мы ее разорвем на мелкие куски, зальем кипятком, измельчим блендером до состояния жидкой каши. Потом высушим и пропитаем воском. Как это делается, я покажу. Бумажную упаковку мы измельчили, сейчас я залью ее кипятком, чтобы она размокла. Когда бумага хорошо пропитается, берем блендер погружной и понемножку, потихоньку измельчаем до состояния жидкой каши. Вот что у нас получилось. Состояние жидкой каши. Сейчас эта смесь, эта масса остынет до комфортной температуры, чтобы мы могли воду отжимать. И, соответственно, приступим к формированию брикетиков. Ну вот и остыла наша масса бумажная. Будем шприцом отжимать воду, формировать брикетики. Шприц 20-миллилитровый, 20 мл. Обрезан у него носик и проколотый иглой швейной дырочки для отхода воды. Вот сейчас покажу, как я отжимаю воду. Берем тарелку. И поехали. Закончил я отжимать бумагу. Вот что у меня получилось. 32 штучки, 32 брикетика. Соответственно, хватит на 32 розжига. Это все, напоминаю, из одной кассеты бумажной.
от 30 куриных яиц. Сейчас это все высушиваю. Потом будем пропитывать воском. Как я это буду делать, покажу. Ну вот, прошло 2 дня. Наши брикеты высохли. Сохли они просто на окошке, на солнышке. 2 дня им для этого хватило. Сейчас будем пропитывать их воском. Вот я подготавливаю на водяной бане. В стакан бросил ненужные свечи. Они сейчас растопятся. И мы будем потихонечку пропитывать наши брикеты. Как воск растопится, продолжим. Ну вот, наш воск практически растопился. Можно приступать. Как только из них выходит воздух, они начинают тонуть, сразу можно доставать. Ну вот, готова очередная партия розжига у меня. Вот наши брикеты. Делаю я такой розжиг себе несколько раз в год, пополняю запасы. Всем советую. Делается быстро, из подручных материалов. Долго горит. Температура горения очень высокая, поэтому разжигает практически любой костер. Не боится влаги, то есть можно безопасно хранить в рюкзаке, в карманах каких-то. Пропитан воском, не цереет. В общем, хороший розжиг, советую. Делайте. Задавайте вопросы, кому что-то непонятно. Всем отвечу. А теперь бонус для тех, кто досмотрел видео до конца. Подожжем один брикет, который мы сделали, и посмотрим, как он горит, сколько времени он горит. Чтобы не тратить ваше время, видео поставлю в ускоренном темпе, но вы сможете по секундомеру отследить, сколько горел розжиг. Поджигаю, и всем приятного просмотра.